Спасибо з рибалки, Сашко мені позвонив, Александр. Сказав, що я вас готовий, приїдь, забирайте. Ай, знисняем забирати, він стесняйтесь, як все до камери. Не побрый вообще. Ні разу. Все, як в село приїхав, і забув, що таке бриться взагалі. Ладно, сейчас заберемо, протестуємо звук. Индюк, короче, у нас. Затрачивай. Ты так сред... да, индюк. <свят> Кстати, спасибо Харченко Александру за доставленный автомобиль <свят> на потребы <свят> Редкоч канала. Не бойся, я сейчас буду на тебе. ты даже ну, не знаешь, что на тебе матюкает, А Денис Лейсей скоро полысие, и у него наверное, вонючий. Все, слушай. Короче, ждем уже, наверное, 40 минут. Садя, не хочет нам отдавать, я. Сделал, и не хочет отдавать. Он чувствует, что мы сейчас деньги не все отдали. Ай, блядь. Ты что там делаешь? уже камера сейчас и не успею отснять ничего в шлеб. Как обстоят дела? Так, что тут вроде камера ровно Забравится и аппарат Блин, ну кайфово Звук вообще, но тут надо еще Сделать С выхлопными что-то Потому что э, Я вырезаю Резиновое колечко Ну прокладки в смысле Между флей флейтами И прокладки между кольцами не между кольцами, между коленами и трубой. Там есть резиновая прокладочка. И ее надо поменять. Не знаю, резину хочу поменять. Еще подаемся. Ну вот, я не знаю. Так сразу сил на ней. И что же настроение появилось? Это настроение что-то упало. Короче, рассказываю за ценник. Сколько получилось? Самі запчасти з ремонтом коленвала. Треба було спочатку знайти коленвал. Зараз ставлю тут буде відео тролик, ну, де вона. Як вона тарахтіла перед ремонтом, чого я її взагалі на ремонт відправив. Іду я домой, нікого не трогаю. І тут мені дзвонить какая-то бешена зря. Короче, так она тарахтила. А сейчас, конечно, не тарахтится, хорошо. Э, и о чем я? Коленвал надо было же найти. Для, именно для того, чтобы отремонтировать и поставить хороший коленвал, найти затяжело тяжело. Ну, с этой задачей, конечно, справились, нашли. В общем, за запчасти всего, ну, то есть я еще менял цепочек на корзине, якорь новый поставил, потому что ему надо было поменять. Китайский стоял говнячий. За запчасти вышло 8 тысяч, а за работу вообще 4500, но ну, Саня вообще мне скинул, я так понял, что ну по-братски. Короче, 4 тысячи за работу вышло, э, ну 12 тысяч. Вот, мы не просто бешемся поломка коленвала, ну, цен, э, сам коленвал обешелся, конечно, меньше, цепочек на корзине и, э, сейчас скажу, ямы. цепочек и э, якорь что э, там прокладки масло еще поменял хорошее поставил матюль все вообще без нареканий и вот вот так вот я забрал я ждал всего целый год так можно сказать ожидание долго ну конечно зима он стоял Ну я начинаю опять кайфовать от него. Я уже забыл, как на нем ездить. Он еще так сейчас приятно работает, что просто надо остановиться Дата, где Я где-то остановлюсь, запишу звук. Вообще, он очень сейчас приятно работает, мягко. А, и вибрации у меня очень сильно было много после, того, после поломки коленвала того же. Это, конечно, беда на них. Ну, но после этого я сильно встрамлять и точно не буду. Потому что, ну вот так, на ровном месте 12. Бабах. Я конечно, классная штука. Ну вот сейчас я вот начинаю кайфовать вообще. Вспоминать, как на ней кататься. По кайфу. По кайфу, конечно. И биение с колеса надо убрать, потому что опасно. Во-первых, опасно, а во-вторых, некомфортно. Ну да, кстати, тест звука. Сейчас я как раз тестирую звук на микрофоне. Звук вроде непоганый, только я картинку не бачу. Если будет, если она будет чуть высоко снимать, тогда уж выбачайте, потому что я не настроился, я спешу сейчас на рыбалку, потому что я только с рыбалки. С корабля на бал, так сказать. Хорошего бензина сюда. И будет вообще песня. Там дыма, пипец! Саня, Саня говорит, что бензин выпарывался, всю зиму стоял бензин с маслом. Масло ж не выпаровывается. А бензин и масло осталось. И она, короче, коптить нормально там сзади. Но я все равно сейчас же пятерочку заправил сюда. Тоже такой бензин. С маслицом смазывается все хорошо. Шлем новый на сезон, Все есть, чтобы снимать, микрофон, камера, ноутбук купил для того, чтобы монтировать. А желание что-то упало, если честно сейчас. Я не знаю, может позже мотивация какая-то будет, что-то снимать, монтировать. Посмотрим, что дальше будет. Но сейчас, сейчас я кайфую. После ремонта это совсем другой мотоцикл. Вот я вставлял ролик Там, где я в Харькове был, как он горчал э, когда коленвал отрыгнул. Грохот страшный. Ну неприятно было ездить. Можно было, наверное, ездить еще. Ну неприятно, что вибрации, что грохот. Страх, ужас. Не надо так им заниматься. Короче, вот это так что еще фильтра все заменены были ну фильтра карбюратор почищен воздушный топливный сейчас будет фотка тут карбюратора сколько там грязи было там именно краска из бака я, я не знаю я ну вообще зачем тот фильтр если он ничего не спасает то есть два фильтра в баку один фильтр и один фильтр

Ну як тобі апарат в мене? Все тебе, просто... Дим? Димиться? Я їжджав, я тебе знав, тому що я тебе бачу я. В натурі? Ой. Навірно масло, масла багато. Прогоріло чуть-чуть, наверное. А, это ты там дав попать и друг. Ну я не сильно давал, горку. А, і попрямку, так, і прям такие тума стояли вообще. Ага. А, надо зняти зараз без мікрофона, бо у мене мікрофон же швета. Работает, да? Я кайфу у вас. Я опять кайфану. Все, це стоїть того? Вот он в натуре скинул. Что капитал Капитал, когда сейчас меня без лазера Блин, вообще так мягко я Все равно что-то подступает сейчас, чуть покрышки я тут Притреться, короче, да? Или я даже разъебьюсь на Братва, получился такой мини-вложик. Маленький, який я забирал. Что еще сказать такого?